Добрый день всем, кто сейчас смотрит это видео. Меня зовут Елена, и это канал Мельфлер. Сегодня мы с вами свяжем подставочку под кружку. Для вязания мне понадобится крючок номер 4, шнур 3 мм толщиной, маркер и зажигалка. Для вязания нам необходима будет данная схема. Сначала мы с вами свяжем кольцо амигуруми или скользящую петлю. Далее первый ряд мы будем с вами вязать столбики без накида. 6 столбиков без накида нам необходимо будет связать. И во втором ряду мы будем вязать с вами в каждый столбик без накида по 2 столбика без накида. Вот такие обозначения у данных столбиков без накида на схеме. В третьем ряду мы будем уже вязать 2 столбика без накида, начинаем. Потом мы 1 столбик вяжем, 2 столбика в одну петлю, далее 1, 2, 1, 2, 1. Так будем чередовать. В четвертом ряду мы с вами свяжем 2 столбика отдельных без накида. Далее мы в одну петлю вяжем вместе 2 столбика. Далее 2, 2 вместе, 2 отдельно, 2 вместе. В пятом ряду мы с вами провязываем 2 столбика без накида в одну петлю предыдущего ряда, 3 столбика отдельных без накида, далее 2 в одну петлю и чередуем 3, просто 2 в одну. В шестом ряду мы начинаем ряд с вами 2 столбиков отдельных без накида. Далее мы провязываем 2 столбика без накида в одну петлю. Далее 4 столбика без накида отдельно, 2 в одну петлю, 4 отдельных и так далее. Чередуем 4, 2. Восьмой ряд мы провязываем 2 столбика вместе в одну петлю, 5 отдельных столбиков без накида, 2 вместе, 5 отдельных и так далее. Чередуем до конца ряда. И завершаем мы наше изделие полустолбиками. За заднюю перемычку мы по кругу провязываем полустолбики в каждую петлю. Итак, давайте приступим к вязанию. Начинаем мы вязание со скользящей петли или с кольца амигуруми. Провязываем в кольцо 6 столбиков без накида. Это первый. И еще необходимо провязать 5 столбиков. Переворачиваем изделие и посмотрим по перемычкам, сколько у нас столбиков. Проверим. Первая перемычка, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая. Давайте стянем колечко. За хвостик мы стягиваем колечко максимально. Стяните. Хвостик мы в конце спрячем в изделие. И давайте продолжим. Так, первая у нас перемычка. Вот она показалась. Первая перемычечка. И мы вводим крючок в эту перемычку. Провязываем столбик без накида 1 раз. И в эту же петельку мы провязываем столбик без накида второй. Маркером мы отмечаем первый столбик. Это будет у нас начало ряда. Вы помните, по схеме мы в каждую перемычку провязываем по 2 столбика без накида.
вот мы 2 уже связали. Теперь за каждую перемычку мы будем провязывать по 2, в каждую перемычку будем провязывать 2 столбика. Давайте провяжем с вами и встретимся уже в конце ряда. Вот мы дошли с вами до начала ряда предыдущего. Сзади можно посмотреть перемычечки, посчитать. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. Каждую петельку мы связали по 2 столбика без накида. Получилось 12 столбиков без накида. Далее мы убираем маркер. Переставляем его. Начинаем ряд столбики без накида. Теперь мы провязываем 2 столбика без накида в эту перемычку. Первую. Маркер на первый столбик вешаем, чтобы не запутаться, где у нас начало ряда. Теперь мы через одну перемычку провязываем 2 вместе, отдельно 1 столбик без накида. Сюда мы провязываем столбик без накида 1. В следующую перемычку провязываем 2 столбика без накида. Опять 1, 2, 1 и так далее до конца ряда. Через 1 мы провязываем столбики без накида. Давайте самостоятельно провязывайте и встречаемся в конце ряда. Это у нас закончился 3-й ряд. Здесь мы вязали через 1 прибавки. Снимаем маркер. 4-й ряд мы начинаем вязать с 2 отдельных столбиков без накида. Давайте провяжем первый столбик. Оденем маркер. Провязываем отдельно 2-й столбик за 2-ю перемычку. Чередуем теперь 2 вместе в одну перемычку, провязываем. Теперь 2 отдельно в каждую по одному. Теперь 2 вместе в эту перемычку.
2 отдельно, два вместе, 2 отдельно и так далее, чередуем. Давайте до конца провяжем вместе с вами. Провязали последний элемент в этом ряду, это 2 столбика без накида в одну перемычку. Далее у нас 5-й ряд начинается с 2 столбиков без накида в одну перемычку. Провязываем. Переставляем маркер. Маркер переставляем на 1-й столбик. Провязали 2 вместе. Далее мы чередуем 3 отдельно, 2 вместе, 3 отдельно, 2 вместе. Провязываем 3 отдельно каждую перемычку. Следующую перемычку 2 вместе. И до конца ряда мы чередуем 3 отдельно столбика без накида, 2 вместе в одну перемычку, 3 отдельно, 2 вместе и так далее до конца ряда. Давайте там с вами встретимся. Довязали мы до конца ряда. Так. 6-й ряд.
У нас чередование идет 4 отдельно, 2 вместе в одну перемычку, 4, 2, 4, 2. Начинаем мы ряд, провязываем 2 столбика без накида отдельно в каждую перемычку. Сюда один, сюда один. Давайте провяжем. Переставим маркер. Второй столбик отдельно провязываем. 2 столбика без накида в следующую перемычку. Теперь 4 провязываем отдельно, 2 вместе. И так до конца ряда. Давайте провяжем. Заканчиваем ряд мы 2 столбика без накида отдельно в каждую перемычку. Далее мы провязываем 7 ряд. Начинаем мы ряд с 2 столбиков без накида в перемычку. Далее мы будем чередовать 5 столбиков просто и 2 столбика без накида, 5 столбиков отдельно. Начинаем. 2 столбика вместе провязываем. Маркер переставляем. Первый столбик, за первый столбик переставляем маркер. Провязываем 5 отдельных столбиков без накида. Далее чередуем 2 вместе, 5, 2 вместе, 5. Давайте провязывать вместе с вами до конца. В конце ряда встретимся.
Итак, мы довязали 7 ряд, нам осталось сделать обвязку. 8 ряд полустолбиками без накида. Провязываем все полустолбики, также за перемычку, один полустолбик в одну перемычку. И так по кругу до конца. Первый полустолбик. Переставляем маркер. И далее вяжем таким же образом до конца ряда. Довязали ряд с вами до конца. Убираем маркер. Я отрезала шнур. Теперь вытаскиваем шнур. И нам необходимо его будет довязать. Пропускаем первую петлю. И через 2 перемычки второй петли протягиваем шнур. На лицевую сторону вытянули, и также с изнаночной стороны мы продеваем крючок через 2 перемычки предыдущей петли и вытягиваем шнур на изнаночную сторону. Таким образом мы как бы продолжили вязание и спрятали кончик. Закончили вязание. Вот такая у нас подставочка получилась. Теперь нам необходимо будет кончики спрятать. Вот так подставка выглядит после влажной тепловой обработки. С лицевой стороны и с изнаночной. Ровная подставка. Спасибо за просмотр мастер-класса. Всем хорошего вязания. До новых встреч. Пока-пока.